Всегда становится явным. Это секретные материалы. Мы начинаем. Роскошная жизнь Лесека. За чей счет народный депутат на личном вертолете на дачу летает? Олесь Довгий есть дома? Подскажите, пожалуйста. вип авторынок Кто из друзей Януковича продает элитный Роллс Ройс за 4 миллиона? Когда началось АТО. Да, приехали сюда, да? Да, да, приехали сюда. Жизнь на шару. Что захочет депутат в обмен на проплаченный полулюкс для бедной студентки? Ось так, знайшовши порядного депутата, девчонка с периферии может найти ночлег в самом центре Киева. Надеюсь, за это не доведеться расплачиваться. Украина – одна из самых бедных стран Европы, но, судя по автомобилям, которые рассекают по нашим дорогам, такого не скажешь. Несмотря на кризис, войну и доллар по 25, Украина – мекка суперкаров. Представьте, официально по Украине ездит 70 королевских Роллс-Ройсов, 30 Феррари и столько же Ламборгини. А каких-то бюджетненьких Бентли по 200 тысяч долларов вообще больше сотни. В целом, больше, чем в Монако и Ницце. Секретные материалы нашли самые дорогие автомобили в Украине и узнали все об их владельцах и выяснили, почему же они продают свой автопарк. Это не Дубай и не Беверли-Хиллз. Весь этот парад понтов снят на дорогах Украины. Номера в основном только двух регионов страны. Киев, серия АА и Донбасс, буквы АМ. Политики и бизнесмены, спортсмены и звезды шоу-бизнеса. Каждый хочет выделиться своим суперкаром. Они рассекали по плохим дорогам на крутых тачках. Жили на широкую ногу и ни в чем себе не отказывали. Но в один миг для многих все резко закончилось. Революция, кризис, война и доллар по 25. Все это повлияло не только на кошелек обычного украинца, но и на самых богатых людей страны. У кого-то накрылся бизнес, кто-то бежал из страны. А их сверхдорогие игрушки тут же появились на сайтах автопродаж. Мы решили узнать, кто и почем продает самые дорогие автомобили в Украине. Начинаем охоту на VIP-кары. Эти кадры сняты в прошлом году. Киев. Белый день. Из двора дома выезжает Toyota Land Cruiser. На машине запрещенные спецсигналы, а возле джипа человек с автоматом. Сразу видно. Машина из Донецка. По нашим данным, в этом доме живет бизнесмен из Донецка Василий Малютин. Это же Малютин, да? Малютин. И мы приехали к нему покупать одну из самых дорогих тачек в мире. Rolls-Royce. Я с автомобилем вам телефоную. роллс royce Да, да есть Роллс-Ройс. я бы хотел на него подивиться. Цена за такую машину колоссальных полмиллиона долларов. Но это подешевле. Всего 160. Ей уже 10 лет. такого автомобиля без Как вы уже успели заметить, номера на Роллсе Донецкие. Как и на мотоциклах, ну и на этом Chevrolet Express. Всех этих железных лошадей перевезли в Киев два года назад, как только на Донбассе стало неспокойно. В принципе, Rolls-Royce неплохой, но мы не рискнули покупать. По техпаспорту этот Ролс-Ройс оформлен на фирму Alpha Group. Судя по реестрам, эта компания может быть офшорной, так как основана в Никосии. Фирма Василия Малютина входит в состав крупной бизнес-империи лучшего друга Януковича-младшего Андрея Алеши, у которого тоже есть Rolls-Royce с одноименными номерами ДМС. В следующем выпуске мы попробуем купить уникальную Ferrari FF беглого министра Эдуарда Ставицкого. Эта машина стоимостью приблизительно 300 тысяч долларов была арестована, но в начале года семья Ставицкого ее отсудила. Теперь, по слухам, машина продается. Алло, здравствуйте, я, я по поводу Феррари Ставицкого. Вечно молодой депутат Олесь Довгий никогда не скрывал, что он, в общем-то, человек не бедный. Перший миллион я зарубив до того, как попав в Киевскую раду. И в 2015 году даже задекларировал более 5 миллионов правда гривен, но при этом очень много недвижимости. В этом году Лесик вдруг стал беден как церковная мышь. На сегодняшний день на молодом политике не оформлено ни квартир, ни домов пропали и миллионы. Интересно, куда же все это подевалось? Неужели парень прогорел? Слава Богу, нет просто прячется. Журналисты секретных материалов отыскали загородное имение Довгова в неприметной деревне Черкасской области. Сюда, по словам местных жителей, Олесь не приезжает на дорогом автомобиле, а предпочитает прилетать на собственном вертолете. На ком сейчас оформлено имущество молодого депутата и сколько стоит заправлять вертолета в наше время? Смотрите в следующем сюжете. Дорогие автомобили для народных депутатов – это уже не круто. Они есть у всех, у многих по несколько штук. Настоящий показатель крутости для слуг народа – собственная птичка. Самолет или хотя бы вертолет для полетов на дачу. Это будет наша основа, это будет фундамент. Нардепа Лесь Довгий в тренде. Я цинк пишаюсь, потому что я людина успешно. Секретные материалы отыскали загородный дом Олеся Довгова, куда он прилетает на вертолете. Неприметная тихая деревня в Черкасской области. Именно здесь у реки проводит выходные народный депутат Довгий. Где тут живет? Это дом молодого политика. Площадь участка около одного гектара. Вокруг богославские охотничьи угодья. Возможно, Довгий выбрал место для охоты. Ведь, судя по данным из реестра, народный депутат неравнодушен к оружию. В этом же районе расположены охотничьи угодья еще одного бывшего члена молодой команды Черновецкого Анатолия Голубченко, который он на всякий случай оформил на своего сына Артема. Необходимо враховать интересы всех. На даче у Олеся есть качер, квадроцикл и маленькое озерцо на участке. Во дворе стоят машины и бродят рабочие. Мы решили узнать, дом или хозяин. В этом доме проживает Олесь Долгий но открывать там никто не собирается. Самого Лесика, видимо, не было. Как и не было и вертолета, на котором он прилетает. Правда, решили, на вертолетах всех В одной из компаний, которая занимается продажей и обслуживанием вертолетов, нам удалось узнать, на чем летает депутат. Ну да, да. стоимость такого вертолета от 380 тысяч долларов. Обслуживание и базирование самого бюджетного вертолета плюс зарплата пилота в год обойдутся около 75 тысяч долларов, не считая топлива. Чтобы спросить у народного депутата, откуда у него такие деньги, мы отправились в адресу прописки. Прописано в центре города, в Михайловском переулке. Но здесь, говорят, живет его бабушка. А вы не знаете, Довгой тут живет? Олесь Довгой. Да? бабушка его, а консьерж и никого не видела уже два дня. Я не <laughs> Мы отправили запрос на родному депутату, даже позвонили ему, чтобы напомнить, но, видимо, разбудили. Господин Долгий, здравствуйте. Это вас беспокоит журналист телеканала 2 плюс 2, меня зовут Саша. Мы там отправили вам запросик на Радовскую почту и просим вас оперативно отреагировать на него, если можно, хорошо? Да, спасибо большое. Всего доброго. В 2015 году декларация Лизговью указала 4 объекта недвижимости, лекции Парше Макан и доход в 5 миллионов 270 тысяч гривен. Вы отработали одно, понимаете, и хоть одну, понимаете, программу действий. Но этот дом в Черкасской деревне по документам принадлежит не Довгому, а Гуляевой Оксане Станиславовне. Она является руководителем благотворительного фонда Олеся Довгова и Екатерины Гориной. Но сам Довгий в ответе на мой запрос утверждает, что дом принадлежит его матери. Молодой политик не скрывает, что он человек не бедный. Первый миллион я до того, как попал в Киевскую миссию. Но наличие вертолета у себя отрицает. Секретные материалы просят объяснить, чье же это транспортное средство. И очень надеюсь вечно молодой депутат покатает нас на своем вертолете за 380 тысяч долларов. кипит кризис, а мы продолжаем жить на шару. В прошлом выпуске мы показали, как в кризисное время одеться по последнему писку моды совершенно бесплатно. Сегодня же мы попытаемся найти бесплатное жилье в столице. Мы провели скандальный эксперимент и напросились пожить к депутату. Вы будете шокированы, но один из нардепов таки купил нашей журналистке, которая прикинулась, конечно же, бедной студенткой, с депутатской гостиницы Киев. Ось вот так, знайшовши порядного депутата, дівчина с периферии может найти ночлег в самом центре Киева. Сподіваюсь, за это не доведеться расплачиваться. Что потребовал за это народный избранник с молодой девушки? И чем закончился этот скандальный эксперимент? Смотрим. проблемой приезжих в Киеве всегда было жилье. Стоимость аренды однокомнатной квартиры от 3500 гривен в месяц. За сутки в столице придется заплатить от 500 гривен. А вообще многие бы мечтали пожить в Киеве бесплатно. Секретные материалы продолжают свой антикризисный журналистский эксперимент. И накануне вступительных экзаменов мы покажем, как найти в столице бесплатный ночлег. Сегодня мы проверяем им Киев на доброту. Кто поможет бедней девчине из провинции? Придумываю легенду. Бедная девушка из провинции приехала поступать. Денег только на билет. И негде переночевать. хостел. Здесь дешевле всего. Плюс гарантирует дружескую атмосферу. Скажите, хостел это до вас? А хостел? Да. Так, так. так. Да. А сколько у вас стоит на дешевший номер? Найдешевший на дешевший 8 местный 170 гривен. Но что нам скажут, узнав, что денег нет? Скажите, а у вас не жил такой вариант, что, например, не платить за номер? Я просто сдала бы, приехала, мне до сегодня ночи проночевать, а мне, проночевать. мне не выстачает номер. Может быть, так и у вас? Нет, мы не, так я не практикуем. Зато по-дружески посылают к своим коллегам. Я надела Копытульский хостел. Там цены трошки дешевше. Идем туда. Скажите, а у вас может быть какой-то вариант? Я просто финансово не очень вкладываюсь, чтобы я, например, вид пробирала вас. Без того, чтобы пролечет, а вид пробирает, а и что-то Значит, что вам посоветую? Тут поближе вы ничего дешевле не найдете. Ну, как говорится, не учите меня жить, а помогите материально. Ну а так же просто по... Нет, просто нет не, не будешь. Так развернешься. Ну ты, не знаю, все ж люди. Ну, 80 гривен. В этом хостеле нам пошли на небольшие уступки. Ну давайте придите часов девять, если никого не будет посеять. Поселый, ты быстро что? В 9, в 9. Ну еще я бы сделал еще 30 гривен скидку. 50 гривен денег. А близко что? Нет, близко что надо. Ну, я... по, по Ярославской 4 квартала и это... далее. Скидки приличные, но без денег поселиться в хостелах все равно не получается. Если бы вы приехали на Захидный, вам не было бы ночевать, вас бы в хату пустили. Я понимаю, я... Я но, но я ничего не могу вам запропоновать. Давить на жалость в столице – не вариант. Перехожу к плану «Б» под названием «Наглость – второе счастье». Бедному студенту должен помочь богатый депутат. Иду в отель «Киев», предварительно набив большую сумку вещами. Именно в этой гостинице за счет бюджета живут приезжие депутаты. Терпеливо ожидаю в холле. Доброго дня. А скажите, пожалуйста, а кто из депутатов еще не на пленарное заседание? Мы ну, же сюда выходим, да? Первого встречаю нардепа Семена Семенченко. Добрый день. А скажите, а вы народный депутат? А вы можете мне допомогти? Да, да, только не сейчас. Проявляю настойчивость. Заметив, что депутат никуда не ушел, подхожу еще раз. Нет, я же сказал уже. Что... Я сказал, что нет у меня хвалынки. Я дал Добрый. вам свой телефон. Похоже, что Семенченко душесчипательными историями не возьмешь. Спустя пять минут на пленарное заседание спешит еще один нардеп-комбат Юрий Береза. Прошу помощи у него. Доброго дня. Добрый день. А вы можете мне допомогти? Я абитуриентка. Проехал в Киев. Гроші залишилися тільки на дорогу назад. Мені десь одну ніч переночувати. Посели в номер. Депутат без всяких колебаний соглашается помочь бедной студентке. Что Юрий сказал? Сказал, что да Охранник нардепа оплачивает мне номер. Селят меня, вы не поверите, полулюкс. Его стоимость точно не по карману бедной студентки. А скажите, сколько стоит такой номер? Это мой. Вот 4 ,5, 4 ,5, 4 ,5. Ось так, нашедший порядного депутата, девчина с периферии может найти ночлег в самом центре Киева. Сподіваюсь, за это не доведется расплачиваться. Чувствую себя как дома. Раз уж появилась возможность, можно и расслабиться. І навіть навести порядок. У Мене не працює телефон в номері. Пікає так пі-пі пі. Не працює? М -м -м. Зараз викличуте, яка підійде до вас. Да. Піка, чітко скільки я заплатили за номер, то що телефон не працює. Що? Дивіться, а вам там надається, що не там казали, як тут правильно вообще дзвонити. Ви бачите, що так вийшло. Якщо то не знаєш, бо я дзвоню з боку. А також треба дев'ять набір. Узнаю об услугах, которые предоставляють в отелі. Покажіть мені, де вас праска знаходиться. Я хочу попрацювати собі одяг. Но похоже к тому, чтобы депутаты сами гладили, здесь не привыкли. На седьмом этаже 713 там есть девочки, которые гладят. Вечером спускаюсь в лобби-бар, посмотреть, как отдыхают нардепы. Но, к моему удивлению, холл пуст. Похоже, народные избранники расслабляются в других местах. Утром завтракаю. Похоже, депутатам гостиничная еда не по вкусу. Здесь их особо не видно. Выселение, как везде, в 12. Собственно, наш эксперимент удался. Депутат безвозмездно помог бедной студентке. Можно ли переночевать бесплатно в самом центре столицы? Секретные материалы проверили и подтверждают – вполне. В следующем выпуске мы покажем мастер-класс «Как отобедать в самом дорогом ресторане Киева» абсолютно бесплатно. Укрзалезна всегда была сытной кормушкой для украинских чиновников. Сегодня крупнейший государственный монополист снова в центре внимания секретных материалов. На этот раз наши журналисты выявили коррупционную схему, построенную на закупке комплектующих материалов. Кто стал героем мутных тендеров и как, несмотря на назначение нового гендиректора поляка Войца Хабалчина, на железке в который раз распилили очередные 100 миллионов. Смотрите прямо сейчас. Украинская железная дорога занимает 15 место в мире по своим размерам, но по состоянию одно из последних. У нас швидкости кости дуже от две від европейские, они боятся 100 на ведь пускать. И пока в Европе скоростные поезда бьют рекорды скорости и сервиса, <звы> мы ездим по разваленным путям. <звы> на еще советских и совсем изношенных вагонах. Зато цены на билеты за такой сервис в этом году вырастут еще на 30%. Значит, деньги на Укрзалезнице есть. И она с удовольствием их тратит. Объем закупок на Укрзалезнице только по этому году для начала составляет 12 миллиардов гривен. Но идут эти миллиарды не на сервис для пассажиров и скорость для поездов, а на обогащение приближенных к монополисту бизнесменов. Один метр рельсы стоит чуть больше 2000 гривен, одна шпала около 700 гривен. Но ну, а крепление для рельсы стоит всего 69 гривен. Но именно на закупке такого крепления на Укрзалезнице недавно был установлен коррупционный рекорд. У государства украли 57 миллионов гривен. Кто участник этой схемы и как проводился сам тендер, сейчас мы вам и расскажем. Этот тендер проходил в феврале 2016 года. За миллион комплектов креплений монополист готов был отдать 173 миллиона гривен. 30% из них – коррупционная составляющая. До 60 миллионов гривен. Було переплачено, і навіть фірма, яка зайшла, мало всі ну, відповідала вся технічна документація, але визначений був інакше інший переможець, пов'язаний, як то кажуть, з братами Підготовка к освоєнню цієї суми Дубневичами почалась ще в ноябрі прошлого года. Певний час тривалий час під певні фірми е, прописуються умови тендеру, і тільки конкретна фірма може перемогти на законних ну псевдотак законних підставах. Ці тендери первих з путів брали завод «Укрзалізничбуд», розіграв з ним партію в гарантію. Продукцію яку ми випускаємо на нього розпространяється нами гарантія по результатам з не менше п'яти років. В тендерну документацію був внесен пункт о том, що. Гарантия предприятия на данную продукцию не должна быть больше трех лет. Но подав жалобу на дискриминационную правку, завод, казалось бы, отстоял право участия в тендере. Был собран тендерный комитет, было проведено заседание. И под протокол этот пункт был изменен. И внесены изменения по моему требованию не менее трех лет. Но вскоре эти изменения были отменены под продукцию, выпускаемую корпорацией КРТ, владельцами которой и являются братья Дубневичи. Они тут же признали это нарушение, это заседание недействительным. Справедливость не удалось отстоять даже в антимонопольном комитете. Антимонопольный комитет э, прислал просто фантастическое. Э -э разъяснение, что больше проводиться заседания не будет, потому что заседание антимонопольного комитета от 4 марта базировалось на изменениях, внесенных Укрзалезницей 9 марта. Единственным конкурентом на тендере осталась компания «Механика». Еще один производитель такого крепления. Вартость мы запропонували 113 миллионов. И переможцем прогнозовано стала экспозиция за ценой 170, если не ошибаюсь, 4 миллиона. Она реализует продукцию корпорации КРТ. Разниця оказалась в 57 мільйонів бюджетних гривень за по суті одинакової пружини. У мене є лист укрзалізниці, де чітко написано, що ці скріплення є повністю ідентичними в сфері застосування і в технічних параметрах. Но, несмотря на предложену укрзалізниця, економію в 57 мільйонів. механіку тут же сняли з тендера по очень вісомим причинам. Я не думаю, що подання балансу і звіту за 15-й рік. Такая великая проблема, которая дает державе додатковых вытрат 57 миллионов, наследу к нашу пропозицию можно было отхилить. Тень братьев Дубневичей стоит не только за компанией победителем. Ярослав Дубневич также является главой транспортного комитета парламента. Его помощник Василий Яковлев является главным инженером Департамента путей Укрзалізниці, которая формирует заявки для тендеров. Другой помощник Дубневича Эдуард Пушкаренко сегодня замдиректора Укрзалезныч Постача, подразделение железки, которое как раз и пишет тендерную документацию. Это триос 2014 года уже расписала для КРТ тендеров на 652 миллиона гривен. Мирослав Дубневич не видит в этом проблем и коррупции. Серед ваших помічників так. є люди, які працюють на керівних посадах, в структурних підрозділах укрзалізниці? Можливо, є можливо, можливо є. Цікаві. Ми працюємо. Ми знаємося десятки років, і помічник мій, який працював на громадських посадах, зараз працює в одній структурі Укрзалізниця. Але вас не засмучує, що ваші помічники займаються підготовкою. Мене засмучує тільки одне. Що ми українці один одного з'їдаємо. ваші компанії перемагають з найвищою ціною у тендерах. Це український бізнес і компанії. Честь і хвала усім українським компаніям, які достойно конкурують на, на ринках України всього зарубіжжя. Пока. Но мнение успішного депутата бізнесмена не розділяють ні його колеги, ні конкуренти. Два звернення таких у мене до набу до Артема Ситника. В открыто два криминальных проваджения. Коррупционным рекордом уже заинтересовался и новый премьер-министр. Вот его распоряжение. Но пока правоохранители разбираются, на Укрзалезнице один за одним проходят все новые и новые тендеры по старым схемам. Но уже при новом гендиректоре, четвертом за два года. Поляк Войцех Бальчун, гитарист, железнодорожник, пока не знает ни украинского, ни русского языков. И пока он репетирует, гастролирует и пытается понять работу укрзалезницы, здесь работают те же схемы и те же люди. И чужаков здесь совсем не любят. Внимание охрана! Внимание охрана! Нечетные горловины посторонние люди на колеях. Это были секретные материалы. Делитесь своими историями с нами, пишите нам на почту Укрнет. Встретимся через неделю.